Виноградари, с вами снова Айдар Абилаев, вы на канале Керченский виноградник. И сегодня с вами хотел поговорить о защите винограда от птиц, от ос. Вот. Смотрите, вот я использую для защиты такие вот мешочки. Вот. Я сначала покупал маленькие мешочки, ну как вот эти вот маленькие. А теперь покупаю самые большие мешочки, вот, и засовываю туда вон по 3 грозди, видите? Тем более это грозди не маленькие, как бы лора. Вот. И как-то вот так вот я защищаю от птиц, от ос свои грозди винограда. Вот. И хотел бы вам показать еще вторую защиту. Ну не знаю, как вы это все оцените. Как бы для себя я это сделал. Вот, и считаю, как бы, что есть перспектива и есть жизнь на такое сохранение винограда. Вот, смотрите. Вот, это укрывное агроволокно. Вот, белое, видите? Вот такие вот ряды. То бишь я просто вот оно дышит. Оно белое. Получается сплошняком, вот так вот, я закрыл свои гроздья. Ну вот на такую вот высоту. Это получается на 3-ю проволоку. Также я вам сейчас покажу. Видите, вот так вот прокалывал подвязочным материалом. То бишь у меня вот такие вот видите, вот из кабеля я делаю, вот они. И также я прокалываю вот так вот его раз. И также обвивается у меня этот побег. И заодно стоит это агроволокно. Ну, принцип такой. Здесь же внизу, здесь получается, вот у меня вот кирпич получается, вот видите, я его раз обматываю вот сюда вот. Эти кирпич у меня как груз. И пришпиливаю вот этими вот шпильками, которыми я пришпилю лозу на зиму. И вот, в принципе, вот у нас был сейчас ураганчик такой маленький, небольшой, как бы все выдержал, все нормально. И вот оно все стоит. Птицы уже не так подлетают к гроздям винограда и не так клюют. Вот. Вот так вот это я все сделал. Вот видите, вот я специально открыл. Вот грозди. И вот так вот я раз закрываю это все. Уже доступа как бы нету. А и дышит виноград. Вот это как. Сейчас я покажу, как это все выглядит изнутри. Вот. Вот видите. Ну, сейчас я покажу. Вот так вот. Все это выглядит изнутри. Грозди вот все целые, как вы видите. Вот, видите. Птицы уже, у них такого доступа нету. Ну и здесь вот в мешочках. Вот так вот все. Вот нагрузочка. И вот так вот агроволокно. Вот. Вот этим видео хотел с вами поделиться. Вот так у меня это все. И вот так вот сплошняком. Вот этот ряд у меня 30 метров. Нет, вру, 25. Здесь 25. И сюда 25. Как бы вот так вот. Вот. Попробовал сначала 2 ряда. Но думал, как ветер будет. Думал, повалит, не повалит. То есть у нас такие ветра хорошие. Дождь. И смотрите, еще такой момент. То бишь, это я вот все закрыл. Вот сегодня у нас был сильнейший ливень. Ливень шел где-то, наверное, часа 2. Как стена стояла. Агроволокно вот уже сухое. Оно еще после дождя где-то буквально за полчаса высохло. Вся земля вот мокрая. Я вот сейчас вот хожу, все прилипает. А оно уже сухое. Это еще один плюс. Плюс еще один. Град, ребята. Мне кажется, что все равно он как-то спасет виноград от града. Я имею в виду гронки винограда. По-любому спасет. Вот видите. И как бы вот так вот я сделал. Не знаю, кто как оценит. Напишите, как вы спасаете виноград, как вы укрываете, помимо вот сеточек для винограда. Как бы у меня их тоже много, но я смотрю, мне уже не хватает этих сеток, а покупать их как бы накладненько. А потом
Зашел в гараж, смотрю, у меня тут агровое окно, которое я укрывал на зиму. Думаю, почему бы и нет? Думаю, дай-ка попробую. И вот так вот сделал. Ну, отпишитесь в комментариях, друзья, как у вас. Все, всем пока-пока. Один видео хотел с вами поделиться. Вы были на канале Керченский виноградник. Все, пока-пока.